Всем привет! Хочу сегодня рассказать вам про такую отвертку с храповым механизмом от фирмы Total. Очень удобная отвертка. Буквально в один щелчок раз и собирается, раз и разбирается. У нее имеются несколько насадок, болты и винты с размерами разными: SL4, 5, 6, 7, PH 0, 1, 2, 3, 4, PS 0, 1, 2, 3. В общем, очень качественная, компактная, что немаловажно, очень удобная и функциональная. Буквально можно все закрутить, открутить. Очень качественный и хороший дизайн у нее. Все содержится в одной отвертке, ничего не потеряешь. Спасибо магазину Сулпак.